Владимир Владимирович Путин. Спасибо большое. Прошу вас. Дорогие друзья, поздравляю вас со значимой, яркой юбилейной датой. Полвека назад был дан старт строительству уникального транспортного маршрута, легендарной Байкало-Амурской магистрали. Этот проект был исторически необходим нашей стране. Еще в XIX веке появились первые предложения по транспортному освоению Забайкалья и Преамурья. В начале XX века изучалась география будущей грандиозной стройки. Проводилась даже и трассировка маршрута. Перед Великой Отечественной войной и в послевоенные годы были уложены отдельные участки. Полномасштабное же строительство железной дороги стартовало в апреле 1974 года. Именно тогда, на 17-м съезде комсомола, БАМ был объявлен ударной стройкой. Был и сформирован первый отряд добровольцев. Это событие и сама идея, безусловно, овеянная и романтикой создания, и энтузиазмом молодых, вдохновляли тогда практически всю страну. И стихи слагали, как мы с вами помним, и песни пели. Слышишь, время гудит, бам. И вот эти и другие строки популярных тогда песен отражали настрой сотен тысяч людей. Они уезжали строить легендарную магистраль, выбрав для себя судьбу первопроходцев. Повторю, БАМ стал действительно общенародным, всесоюзным проектом. Над его объектами взяли шефство коллективы сотен предприятий, научно-исследовательских институтов, проектных организаций из всех республик Советского Союза. В проекте были задействованы около 2 миллионов человек. И для многих из них строительство БАМа, а затем и работа на магистрали стали делом всей жизни, воплощением их мечты, труда, мужества, призванием многих поколений семей и, безусловно, настоящим подвигом. Это без всякого преувеличения. В непроходимых болотах, в тайге, в скалах и в условиях вечной мерзлоты наши строители прокладывали километры стальной трассы, решали задачи запредельного уровня сложности, воплощали в жизнь принципиально новые конструктивные инженерные технические решения. Здесь присутствуют участники строительства БАМ. Это именно они реализовывали этот один из крупнейших мировых инфраструктурных проектов всего XX века. Проложили жизненно необходимую для страны транспортную артерию. БАМ сыграл огромную роль в освоении Восточной Сибири и Дальнего Востока, нашего севера. Позволил ввести в оборот богатейшие месторождения угля, железные руды, олова, золота, меди, молибдена, нефти и газа. Задействовать эту мощную сырьевую базу для работы комбинатов, заводов, фабрик, для долгосрочного развития отечественной промышленности. На рубеже столетий БАМ помог открыть для российской экономики рынки Азиатско-Тихоокеанского региона, обеспечил надежный транзитный маршрут для всей Евразии. В единой связке с Транссибом стал по-настоящему стратегическим транспортным коридором не только национального, но и глобального значения. В текущем году провозная способность магистрали составила почти 42 миллиона тонн. За последние 12 лет она выросла в 3 раза. И объем грузовых перевозок по БАМу продолжает расти. В этом году мы запускаем очередной, уже 3-й по счету этап развития БАМа и Транссиба. Повышаем пропускную способность восточного полигона железных дорог. Такое стратегическое решение принято. Необходимые нормативные документы правительством выпущены.
Конечно, теперь дело за практической реализацией, но, по сути дела, работа-то уже идет. Как и наши предшественники, мы реализуем этот проект с привлечением передовых технологий и инженерных решений. Сформируем дополнительный спрос на продукцию отечественных машиностроительных и металлургических предприятий, на услуги строительного комплекса и целого ряда других отраслей. Подчеркну, нужно не только расшить узкие участки. Задача теперь гораздо масштабнее, а именно на всем протяжении БАМа предстоит проложить сплошные вторые пути, по сути, ввести в строй более 300 инфраструктурных объектов, включая дублеры Северомуйского, Кузнецовского и Кадарского тоннелей, а также мост через Амур. На горизонте 10 лет объем перевозок по восточному полигону железных дорог должен выйти на уровень 270 миллионов тонн в год. Это позволит более широко осваивать природные ресурсы в зоне притяжения БАМа и Транссиба, станет мощным импульсом для открытия промышленных комплексов, создания современных рабочих мест, развития социальной инфраструктуры в Восточной Сибири и на Дальнем Востоке России. В этой связи подчеркну, особое внимание будем уделять повышению качества жизни людей в населенных пунктах, завязанных на БАМ. В том числе на основе проработанных мастер-планов получат долгосрочное развитие опорные точки, столицы БАМа, Тында и Северобайкальск. У нас здесь большая задолженность перед людьми. И, конечно, дальнейшее развитие БАМа послужит увеличению экспортных и транзитных возможностей России как важнейшего звена евразийской транспортной системы. Уверен, мы обязательно реализуем все намеченные планы. Сделаем это на благо России и нашего народа. Еще раз поздравляю всех вас с юбилеем начала строительства БАМа. Я благодарю ветеранов, бамовцев, желаю нынешним и будущим поколениям строителей и железнодорожников успехов и больших свершений. И, безусловно, рад очень сегодня вручить государственные награды трудовым коллективам, людям, которые посвятили себя созданию БАМа и работе на нем. Благодарю вас за внимание.